есть... Так, вот зажгли мы топку. Данная топка имеет одну регулировочную задвижку. Двигается. Здесь есть плюсик, есть минусик. Плюс закрыто, минус закрыто. При разжигании топки открываем полностью задвижку. Когда уже образовалась какая-то база из углей, задвижку эту можно перекрыть, чтобы снизить интенсивность горения. Вот. При подбрасывании дров также задвижка должна быть открыта. Вот видно, что задвижку открыл, пламя сразу заметалось. Чтобы открыть дверцу, надо с слегонца ее приоткрыть. Давление выровняется. И плавным движением распахнуть дверцу. Тогда дымовые газы и копоть сюда не будет попадать. Также данная топка подового горения. Дрова укладываются сверху вниз, то есть снизу, которые поджигаются, сверху, которые поджигаются, снизу крупные. Закладывать топку не более чем на 50% от объема топочной камеры. Топить желательно сухими лиственными дровами лиственных пород древесин. Мусором топить не надо. Вот. Также у топки открывается фасадная дверца. Здесь такие два рычажка поддеваются, и вот так вот она открывается для того, чтобы можно было помыть это и это стекло. Думаю, на этом все.